тоже перестань. Ты можешь не брать мои... В чем дело? Кто это? Эмили, психи Эмили. Добрый вечер. Мозги тут очень энергичные. Это превосходная работа. Тихо, поставьте это на А место. что именно она делает правильно? Это мой взвод, солдат. А это его ствол. Здрасте, вы О, прекрасная нет, не трогайте. Нет, не надо.